Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. Максим Радайкин и сегодняшний мой собеседник Александр Фролов. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Александр, премьер-министр Венгрии Орбан назвал капитуляцией молчание ЕС о теракте на северных потоках. Очень часто нам в комментариях пишут, что мы прицепились к северным потокам. Да они были убыточные, не нужны. Да кому сейчас нужно вообще тащить этот ненужный газ по трубам, когда есть СПГ и он зарешает? А все ли так однозначно или неоднозначно северными потоками? Отбились ли они? Были ли они полезны для Российской Федерации? А что дальше-то будет? Действительно, последнее время, особенно когда публикуешь какой-нибудь ролик про те же самые северные потоки, про развитие газового бизнеса, приходят люди, которые сообщают, что мы еще в конце нулевых годов утверждали, что газопроводы не нужны, надо строить СПГ-заводы. Я рад за этих людей. Это очень здорово, что вы так крепки задним умом. Хотя, постойте, они же еще в конце нулевых годов это приходили и рассказывали. Ага, зачем тогда надо было строить СПГ-заводы? Смотрите, логика какая. Я понимаю, что у нас зачастую люди не очень отдают себе отчет, когда находятся в информационной повестке Европейского Союза. И вот часть этой повестки заключается в следующем. «Газпром» пропихивал свои газопроводы в Европу. Понятно, что у нас эта повестка меняется с минуса на плюс, и все такие: вот, «Газпром» пропихивал газопроводы в Европу, давай, мол, европеец, покупай газ. То есть там они жалуются в лице там Урсулы фон дер Ляйен и прочих чудесных людей. Они жалуются, что вот «Газпром» так себя нехорошо вел, а у нас, наоборот, в какой-то момент радовались, что вот у нас прокладывают. Но, дорогие друзья, а давайте мы на это посмотрим с точки зрения структуры собственности, структуры финансирования. Вот возьмем тот же самый Северный поток. Что мы обнаружим? Мы обнаружим, что сначала возник интерес у европейских покупателей газа, что европейские покупатели газа создали с «Газпромом» совместную компанию, которая называется Nord Stream AG. И вот эта компания стала оператором строительства и потом эксплуатации газопровода «Северный поток». То есть это не «Газпром» пропихивал втихаря свой газопровод куда-то там. Это были договоренности с европейскими компаниями, которые проявляли к этому интерес. У меня на канале Инфотек пришел человек, который латиницей, видимо, русская раскладка у него куда-то делась, по-русски латиницей начал писать, что «Газпром» хотел захватить украинскую газотранспортную систему, а когда ему не удалось это сделать, он подкупил европейские компании будущими прибылями на Северном потоке и стал, значит, строить Северный поток. Ну, как бы, понимаете, подкупить покупателя будущими прибылями, лишив будущих прибылей транзитера. Нет, с точки зрения транзитера все действительно так и выглядит. Просто ему в душу плюнули. В конце 90-х годов через него 95% транзита шло, а потом хопа-хопа-хопа до 40% сократилась эта доля. И дальше продолжилось снижаться. Безобразие. Сейчас, правда, больше идет транзитом через Украину, в смысле доли, но это ладно, это отдельная история, которой мы еще с вами как-нибудь коснемся. Вот. То есть мы с вами оказываемся в ситуации, когда интерес продавца и покупателя забывают и начинают говорить: это просто продавец куда-то втихаря пытался просунуть свою трубу. Куда? Невозможно просто взять, построить трубу. То есть, если вы, конечно, не европейский чиновник, и я здесь вообще не шучу сейчас, то вы должны смутно догадываться, что нельзя просто построить трубу, выйти на бережок и кричать: эй, кому нужен газ, подходите сюда, вот он. То есть в представлении людей, которые третий энергопакет сочиняли, все именно так выглядит. Ты строишь трубу, а потом выходишь такой: эй, идите ко мне, у меня газочек есть. Или наоборот, ты строишь трубу, а потом выходишь с того конца и кричишь: эй, поставщики, идите сюда, у меня труба, наполняйте ее. В смысле тут нет поставщиков? Я же построил. Я утрирую, но ситуация выглядела именно так. То есть в их представлении это должно было работать таким вот образом. Одна компания строит трубу, выходит и, мол, где поставщики? Другая компания, если она построила трубу и владеет ресурсом, должна 50% трубы, значит, отвести под
под каких-то альтернативных поставщиков. Это нужно сделать оговорку, что «Северный поток» под эту норму не подпадал, но его продолжения подпадали. Но это ладно, это мы сейчас закопаемся, поэтому вот в скобочке берем эту тему, откладываем ее в сторону и возвращаемся к тому, что «Северный поток» был совместным проектом «Газпрома» и его европейских покупателей. Далее, а как строилось финансирование? Опять же, у нас удивительным образом прижилась европейская повестка. Я понимаю, почему. Берутся европейские новостные агентства, перепечатываются оттуда новости с высказываниями европейских политиков. Ну, просто мы относимся к этим высказываниям по-другому. Но мы не пытаемся критически подойти к сути того, что они говорят. То есть они там говорят что-нибудь в стиле: вот, «Газпром пропихнул свою трубу, он, значит, тратил деньги, чтобы эту трубу построить». И мы такие: о, смотри, «Газпром» тратил деньги, а сейчас труба поломана, значит, «Газпром» деньги потерял. Ну, так давайте разберемся. Nord Stream AG. 51% принадлежит «Газпрому», 49% его европейским партнерам. 30% от суммы, там порядка 7,5 миллиардов, 30% от этой суммы финансировались за счет собственных средств, в смысле, это сумма, которая потребовалась на строительство Северного потока. 30% этой суммы финансировалась за счет средств, собственно говоря, вот участников этого консорциума. 51%. От 30% заплатил «Газпром», 49%, от 30% заплатили пропорционально своим долям европейские покупатели. Остальное – это привлеченные средства. Ну, банковское финансирование, все такое прочее. Вот. Далее участники консорциума, по сути, ну, как бы так, они возвращали эти средства за счет платежей за прокачку газа. Вот если несколько утрировать вот эту ситуацию. Ну как вот деньги возвращались? Вот так они возвращались. А на чем все зарабатывали? На том, что по оптовым ценам эти покупатели газ брали у «Газпрома» и дальше уже продавали конечным потребителям на территории Европы. Всех все устраивало. И если мы посмотрим на эту сумму, мы прикинем, сколько газа было прокачано по «Северному потоку» за прошедший период, то мы внезапно обнаружим, что только на поставках газа можно было несколько раз оплатить уже строительство этого газопровода, а с учетом вот этих платежей за, собственно говоря, прокачку газа, он отбился. Для понимания, в 2021 году на пике могущества Северного потока через него было прокачано 59,2 миллиарда кубических метров газа. Все желающие могут взять, ну, скажем, сумму в $200, ну, примерно, ну, просто $200 за 1000 кубических метров и прикинуть, сколько вот этот весь прокачанный газочек стоил. То есть берем 59,2 миллиона, умножаем на 200, ну и вот прикидываем, сколько газочек, во что газочек обошелся конечному покупателю. Вот. Такая вот история. То есть сам по себе «Северный поток», конечно, ну, он был вполне коммерческий, нормальный проект. Тем более, что, еще раз, вы платили не постороннему дяде за прокачку газа, а вы платили практически самому себе и своим партнерам по этому проекту, которые тоже вкладывали деньги в строительство этой трубы. Все. А почему же не СПГ-заводы? Я, кстати, был несколько удивлен, что проект «Штокман», сейчас объясню, при чем тут Штокман, почему не СПГ-заводы, давайте вот эту мысль закончим, а то убежим далеко. Потому что они бы обошлись в 5 раз дороже примерно. В 5, даже 6 раз дороже они бы обошлись, если бы строился СПГ-завод той же мощности, какой был вот «Северный поток». Представьте себе, как все взвыли бы, если бы «Газпром» тогда сказал: вы знаете, мы будем прокладывать не трубу, а мы будем строить СПГ-завод на 55 миллиардов кубических метров газа. Ну, это примерно 40 миллионов тонн. Примерно 40 миллионов тонн. Как бы все взвыли и сказали: распил, ай-яй-яй. Ну, что бы кто ни делал, вот обычно кричат именно это. Ну, просто вот все, что вы делаете, обычно кричат вот такое. Вы построите завод для производства СПГ, вам будут кричать «распил». Вы построите трубу, вам будут кричать «распил». Что бы вы ни сделали, вам будут кричать одно и то же. Но просто завод был бы дороже. Он объективно был бы дороже, потому что стоимость СПГ-завода рассчитывается очень просто. 1 миллиард долларов за 1 миллион тонн мощности. Иногда, если вы, например, в Австралии, может быть и 3 миллиарда за миллион тонн. Притом сначала вы думали, что у вас будет 1 миллиард,
А потом, знаете, как-то вот само собой стало ну, как-то вот получаться. Вы строите, смета растет, растет, растет. И вот она уже там не 18 миллиардов долларов, а 54 миллиарда долларов. Это к вопросу о том, что только в этой стране, как у нас некоторые все еще любят говорить, да, это вы просто, ребятушки, не видели, что творится на некоторых проектах зарубежных. Вот, например, я вообще не шутил, то есть проект начинали где-то с 18 миллиардов, закончили 54 миллиарда. Как так? Австралия, что делать, понимаете? В этой стране все только так и делается. Вот, в смысле, в Австралии. То есть СПГ-завод был бы просто дороже. Можно было бы сказать, и в общем, мы здесь спорили с Александром Сапко на эту тему, на тему того, что, сейчас бы мы могли перекинуть эти объемы, потому что мировой рынок не просел бы настолько сильно, а произошел бы просто размен, как с нефтью, размен рынков, то есть кто-то повез бы газ в Европу, а мы бы повезли на какой-то другой рынок, но... В рамках этого ролика я эту мысль объяснять не буду. Извините, пожалуйста, хронометраж не позволяет. Вы подписывайтесь на канал Инфотек. Там будет на час ролик, где я буду подробно про это все рассказывать. Обязательно, обязательно. Так вот, я полагаю, что рынок все равно просел бы, потому что происходящее в Европе началось ведь не в 2022 году. И более того, санкций против газа не принималось, а потребление падало. Почему оно падало? Так оно падало из-за высоких цен, которые начали расти летом 2021 года. В начале лета было $300 за 1000 кубов. В конце лета, буквально в конце лета, $600 за 1000 кубов. И дальше цена продолжила расти. При том, что первые меры, которые пытались парировать возникшие риски для электроэнергетики, для энергетики в целом, начали приниматься еще в июне 2021 года. В стране Испании все могут поднять новости той поры и почитать. Вот. То есть проблема была в том, что складывавшийся на тот момент кризис привел к удорожанию газа и в Европе, и в Азии. И вот это удорожание привело к снижению потребления газа. И это снижение потребления могло бы выправиться только в 2023 году. При прочих равных условиях в 2022 году поставки газа из России неминуемо снизились бы. Как они снижались первые 1,5 месяца 2022 года. Я думаю, все понимают, что первые 1,5 месяца 2022 года были до 24 февраля 2022 года, на которые теперь можно все сваливать. Если вы в Европе, вы можете говорить, кризис 24 февраля начался, потому что вот Россия стала манипулировать поставками газа. У нас такие, да-да, вот смотрите, в Европе после того, как они с нами поругались, начался кризис. Алло, летом 2021 года начался кризис. Цены стали расти, и стало падать потребление газа. За первые 2 месяца 2022 года потребление газа в промышленном сегменте в Европе сократилось на 20% относительно первых 2 месяцев 2021 года. То есть январь-февраль 2022 года падение на 20% относительно января-февраля 2021 года. Казалось бы, а при чем тут Россия, при чем тут споры с Россией, а почему падают поставки из России? Потому что заявки снижаются. У конечного потребителя, которому в розницу продает газ, в кавычках немножко, в розницу продавали газ крупные оптовые покупатели российского газа, у них стало падать потребление. Они меньше газа покупали вот у этих энергетических компаний, а те меньше заявок отправляли в Россию. И, соответственно, наши поставки сокращались в январе и в первой половине февраля 2022 года включительно. Вот такая вот история. В общем, дорогие друзья, вот как-то так вся эта история выглядит. Завершая, на том этапе строительство газопроводов было более чем оправданным и было кратно дешевле, чем строительство СПГ-заводов. Мысль, которую я хотел сказать, не сказал, скажу сейчас. Я удивился, когда отменили проект «Штокман», который подразумевал строительство СПГ-завода. И вот это было, на мой взгляд, большой ошибкой, которая сейчас действительно аукается. Можно было бы часть газа продавать в виде СПГ и отправлять его на перспективные рынки, в том числе в Азию. Но вот это была ошибка, но эта ошибка была только в том смысле, что нужно было и газопроводы, и СПГ-заводы строить. Никто не закладывался на то, что будет акт международного терроризма, на который все пострадавшие закроют ушки, глазки и ротики. И будут всячески делать вид, что что такого, ничего такого не было, все, как бы нормально, и вообще воздух стал чище, потому что, газ это отвратительно, а отсутствие газа это зеленая энергетика.
Вот на этой оптимистической ноте, дорогие друзья, и закончу. Всего хорошего. Друзья, на фоне серьезных разговоров и фактического замедления YouTube приглашаем вас подписаться на наши телеграм-каналы Александра Фролова и Геоэнергетики Инфо. Все ссылки будут в описании к данному ролику и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы и дальше также бодро вещали на просторах интернета для вашего наслаждения. Спасибо, до новых встреч. Всего хорошего.